нет. Ну тут... Блин. О, линейная была. Ой. О, на, забыл. Ну, какой смысл? А, не. Там только новые друзей. И там гремит. Красиво. Видишь? Там линейная ударила. Вот так память очистить. Что буду помочь. Надо мной! Погнали! Нет! Прятаться где-то. Наконец-то. В тракторе. Дождик. Краем. Видать так. Это засыльском. Куда так? Ну нафиг просто. Она там добит сильно. Я только стою. Дождик начал такой нормальный. Не сильный. Так, нормик. Ой, да, тут все открыто. Вроде кончается. Надо убить рядом. Да, вот самое. Точка такие. Вот опять начался. Прям подо мной, блин.
О! Забить, серьезно. Стоит это пипец. Длиннейный туда бачишь. Нули! Нафиг. Оно рядом долбит. Дело-то в чем? Атмосферная. Там наковальня. Наковальня так приближается.
наковальня. Подосака поближе. Только все было далеко, все уже близко. Капец. Эта горжа быстро подошла. Вот такая наковальня. Там замок. Это помощнее будет. Там вот взрывной рост. Это я не снимал. Так, закони. Я до Синькова до меня. Пипец. Видели это? Открывают. Все начинается стресс. Спрашиваю бабу, как там у них, и мы потом с таким молнией заставили добить. Страстные. Кажется, что их не заденется. Кто там сейчас стоит? Надо поближе к дому подъезжать, наверное. Я пойду туда сейчас, в эту сторону немного. Тут готовиться пора. К этому погоду все привезу. Опа, папа. Тут открывается на эту грозу. Держит грозу эту. Она сейчас с краем-то саденет. Вот под эту затять была самая близкая. Поехали домой. Саденет. Это просто страх. Не знаю, что сказать. Ужас просто. Ужас просто. Просто ужас. Ну где это? На эти борта это грызет. Вот это офигеть.
Что за страх? Я не могу больше. Это вот по
Никак. Тут тоже можно долбануть. О, блин. Ой, пошли, Матвей. О, блин. Со всех сторон. Ты- Ой, Иванова, ты чё? Чего? О, комаров тут очень много. О, Виталий. О. А это последствия ХП суперотейки в Хениковском сельском поселении. Также там в это время отмечался град. Следующий грозовой день оказался 9 июля. Капец. Релакта в той стороне. Не, пока что не видел. Она пока не хочет спать. Не видно нифига. Вырисовывается что-то. Так вот такой город. Там, оказывается, скоро город надвигается. Это за близко. Телефон пока что не увидел. Пипец просто. Что это такое тут на нас прет? Оно страшное. С молнией поехали домой. Смотрите на это скорый город. Он надвигается прямо на нас. Это очень опасно, бля. Сейчас приедет нам домой, блин, молнии нифига не видно. Страшно, страшно. Страх идет. Там скоро город видно. Страшно. Самое страшное колесо. Опа.
конечно, ладно. Едет домой. Здесь скорости просто прям. Вот она, эта суперотейка. Она очень мощно сверкает, красиво. Видите, там. Ой, блин. Вот видите это. Она так тянется. Как больно. Мерксает. Поехали домой. Нафиг такую игру. Просто что так. Страшно, да? Смотри, под водами. Это... Всё, поснимаем. Страшно очень выглядит. О, какая была тетя жирная. Вдалеке. Ничего не закрывали, нам ничего. Пипец, просто. Там градом, наверное.
Денюк на.